творение. Вот такие красивые заготовочки для тапочек у меня. С пушистиками. Это все будут домашние тапочки. Какая красота у меня. Тапочки будут вот такого формата, вот такого образа. Вот коротенькие, с украшением на носочной части. Вот, сейчас я думаю, вам видно. Ниточки все хлопковые и акриловые, мягенькие ножки будут. Применяю я еще детальки драпа. Подошва мягкая, с войлоком. Специальная ниточка подошва обшита, чтобы не рвалась. Вот такие тапочки у меня будут стоить, если белорусскими рублями, то 20 рублей белорусских. Рада буду вам делать на заказ. Они очень мягенькие, удобные, очень тепленькие, нарядные. Вот. Есть у меня заготовочки вот с такими элементами, с цветочками. Есть вот такие нарядные. Вот такая домашняя тапочка сделана, уже готовая парочка. Ее можно как мужскую тоже предложить мужчине, вот такой вот. Ну, опять же, у кого какой стиль, у кого строгий, у кого мой вариант тапочек больше для людей мягких. Такие, знаете, вот он такой немножко фольклорный стиль у меня. Еще сегодня я вам хочу предложить, у меня есть модель сапожек, которую я моделировала сама, шила заготовку тоже сама. Вот такой вот сапожек, демисезонный, внутри тоже такая вот баечка красненькая, очень такие оригинальные, в единственном экземпляре. Творческий такой вот, как аспект вверху, как бы корона такая, лак материал. А сами сапожки это велюр. Размер это 36,5, ну, на 37, если полная ножка, то это уже будет тесновато. Высокий каблучок, очень устойчивая колодочка. Все это закупалось на фирме, готовые материалы, и человек-мастер затягивал уже, по-моему, заготовочку я шила сама, и мастер затягивал. Если по цене говорить, то белорусскими рублями эта парочка будет стоить 150 рублей, а если российскими деньгами, то я бы продала ее за 5000 рублей. Так, две парочки. Ну, я фотографии потом размещу более подробно. Вот, 5000 рублей это начальная цена. Я могу рассмотреть как аукцион вариант продажи, вот, потому что парочка очень оригинальная, очень нарядная. Вот, и я думаю, что она найдет своего покупателя. Вам спасибо.